Так. Кто это сломал? Я не буду злиться, говорите правду. Я Нет, это была не ты, Тикин. А что я? Это Дугдей. Что? Я не ломал! Странно. А с чего ты взял, что она сломана? Потому что она валяется напротив нас, и она не работает. Странно. Это обычно. Как по мне, это не важно. Последний, кто пользовался ей, была Крафти. Но я не люблю кофе. Да, что же ты тогда делала возле тележки с кофе? Я брала оттуда ложку, чтобы размешать. Не доводите до драки, я могу за нее заплатить. Да нет же. Кто ее сломал? Дугдей. Хоппи что-то притихло. Ты серьезно? Хочешь сказать, это я была? Это я ее сломал. Она обожгла мне руку, поэтому я ее ударил. Готов поклясться, что через 10 минут они устроят скотобойню, если не найдут виновника. Хорошо, что здесь стало дружелюбней.